Исус навин 3 глава. С 1 по 6 стихи. О, Божье Слово, живое Слово, Ты живое Слово. Оживи нас сегодня. Стань живым для каждого слушающего Тебя сегодня. Говори сам, четко и явно нам, чтобы Твои благословения стали нашими. Во имя Иисуса Христа. И встал Иисус рано поутру, и двинулись они от Ситима, и пришли к Иордану, он и все сыны Израилевы, и почивали там еще, не переходя его. Через 3 дня пошли надзиратели по стану и дали народу повеление, говоря: когда увидите ковчег завета Господа, Бога вашего, и священников, и левитов, несущие его, то и вы двиньтесь с места своего и идите за ним. Впрочем, расстояние между вами и им должно быть до 2000 локтей мерой. Не подходите к нему близко, чтобы знать вам путь, по которому идти, ибо вы не ходили сим путем ни вчера, ни 3-го дня. Братья и сестры, если вы действительно поймете это откровение, которое Бог дает нам на этой неделе, я не побоюсь сказать, это станет вашей единственной проповедью. Вы будете всю жизнь только это проповедовать, и вы его не закончите. Всю жизнь. Вы будете получать кайф от этого. Вы будете, потому что если вам удастся это передать вашим людям, вашей домашней группе, или вашей церкви, или там, где вы находитесь, если вам удастся передать, то все они поймут общую картину Библии и Бога. Потому что без этих учений никто из нас не поймет, почему мы здесь, на земле вообще. Хорошо, объясни мне по другой причине, почему Бог создал землю. Почему вообще все это вообще? Зачем Он все это затеял? Все это связано с тем, о чем мы говорим. И я это начал на годовщине. Как я назвал эту проповедь? Вы не помните? Мою первую проповедь на годовщине. Причина, или разумение причины создания земли. Причина создания земли. Но это было настолько мало, потому что одно служение ты не раскроешь. Поэтому я все это делал на это. Бог мне просто говорил. Ты думаешь, ты пребываешь в самом обмане. Это когда я в Закарпатье был. Я отдыхал и молился об этой конференции. Я думал, какая тема? Я это получил опять другую тему Бога. А Бог мне говорит, ты пребываешь в самом обмане. Ты думаешь, что твои люди, твоя церковь, и лидеры, и пасторы уже вошли в это откровение. Но они еще вообще его не поняли. Они поняли чуть-чуть айсберг, то есть, как мы говорим, поверхность айсберга, вершину айсберга, но они не видят полную картину еще. Они еще не поняли это откровение вообще. Если мы с вами поймем это откровение, только об этом мы будем проповедовать. А вы не можете ее понять, если вы не будете иметь общую картину. Поэтому я бросаю вам вызов, брать все кассеты с воскресенья до конца и думать об этом, размышлять. И позвольте, чтобы Бог взорвал это у вас. Потому что в Новом Завете, все Новый Завет только об этом. Но многие из нас даже не можем цитировать одно место специально из Ветхого Завета, Нового Завета, который это подтверждает. Все Евангелие только об этом. Но вы даже не можете мне сказать, почему пока на сегодняшний день. Все только об этом. И я это говорил утром вчера. Бог оставил здесь нас на земле, потому что Он вывел нас с Египта мира сего, или из царства тьмы века сего, с
сели. Когда он выводил Израиль, он говорит: отпусти мой народ, фараон, чтобы он совершил неслужение где? Пустыне. Землю. Не нужно, чтобы он вошел в землю, куда я его веду. И чтобы он там утвердил мне скинию. И начал мне принести служение, совершать служение. Отпусти мой народ, если бы у Бога не было сил, дальше он бы вообще их не освобождал, чтобы вы знали. Бог есть альфа и омега. Бог есть начало и конец. Если он уже сказал, что если он уже что-то начинает делать, отпускать людей, допустим, это только потому, что концовка уже известна. Он уже определил, что и чем они будут заниматься дальше. Он теперь бы не решил спасти вообще, вытащить из мира, если бы он еще не видел концовку. Однако не все, кто вышел из Египта, дошли куда? До земли обетованной. И то же самое повторяется сегодня. Миллионы христиан спасены, избавлены от Египта, но 90% остаются пустыми. Заканчивают жизнь братами. 90% христианства на сегодняшний день не доходят вообще, даже не в курсе, что у них есть земля обетованная, тем более завоевать эту землю обетованную. Не в курсе, они умирают в пустыне. Надеюсь, что ты и твоя церковь не умрет в пустыне. Я говорю, надеюсь, что ты и твоя церковь не умрет братами. Для этого вам надо понять, кто ты, для чего ты здесь, чему Бог тебя ведет. И я хочу ободрять вас, эти кассеты слушать еще 1000 раз, если хотите. Я проповедую сегодня 4 стиха особенно. Давайте прочтем это 4 стих вместе. Просим, расстояние между вами и им должно быть 2000 локтей мерою. Не подходите к нему близко, чтобы знать вам путь, по которому идти. Ибо вы не ходили сим путем ни вчера, ни третьего дня. Давайте мы все скажем последнюю фразу. Начнем с этого. Чтобы. 1, 2, 3. Чтобы знать вам путь, по которому идти, ибо вы не ходили сим путем ни вчера, ни третьего дня. Чтобы знать вам путь. Чтобы знать вам путь, по которому идти. Ибо вы не ходили по всем путем ни вчера, ни в третьего дня. Вот проблема наша. Даже те из нас, которые избавлены, будучи избавленными из Египта, и которые так хотели служить Господу. Большинство людей на сегодняшний день, даже после того, как они уже и ревностные, они горят, хотят служить Господу. Из-за того, что они горят так. Вы знаете, что пасторы им говорят? Ты такой ревностный, значит, будь пастором. Или будь проповедником. И все. Ты так любишь Бога. Наверное, тебе надо библейскую школу идти, и все. Почему люди не знали, как себя вести, как поступать? Очень просто. Сделайте 600. Это не нужно. Потому что это естественно. Бог знает, что мы не знали путь. Мы не знаем путь, по которому нужно идти, потому что мы не ходили там ни вчера, ни в третий день. Но вместо того, чтобы искать Бога и выявить для себя знать путь и пути Божьи, мы не знаем Его пути, и что мы делаем?
Podakata na mu prosta idiom ipsio. Abok vareta subsen nove put. Pakatoro mu tenishoni kadil. Abe lubim hadi ponakata na mu. Voda chabeda. Mene umeyem iskat boje puti. Mene umeyem abnaruji boje puti. Me lubim. Eta problema serpe. Traditionalist. Preventionist. Oshe sa dela to kak Pastor Sunday dela. Oshe sa dela to kak Benihin dela. Oshe sa dela to shokutota oje dela. Po nakata ne put. Eta beda. Vot pashimu nasha cercov ni pahoji ni nadnu cercov mira. Unas своя культура церкви здесь. Когда все попадают в нашу атмосферу, нашей церкви здесь, они говорят, мы такое еще нигде не видели в мире. Какой-то дух свободы, дух победы, взрывной. Как это, что-то другое есть тут. Почему? Потому что мы не пытались копировать кого-то. По логику, нам тоже не всегда очень приятно. Потому что те, которые танцуют здесь, иногда, вы знаете, антипат, или как мы называем, психопаты, есть в любой церкви. Психопаты, люди, которые ненормальные, они любят воспользоваться свободой. И вы не представляете себе иногда, что какую головную боль они нас, это спорят, они выходят, они бегают, они делают демонстративно, что-нибудь, какие-то ерунду валяют, да, дураками там. Но это не для этого свобода дано. Но если нам ходить, двигаться по плоти, мы можем все запретить и погубить Духа Святого и стать как обычными. Но нужно исправить то, что не так в этом новом пути. Нужно найти выход, но вот путь сам никогда нельзя покинуть. Потому что это тот путь, который Господь новый выделяет для тебя. И может быть для вашей церкви то же самое будет в разных ситуациях, в разных делах, стиле проповеди. Допустим, откуда вы взяли, что вы должны ходить именно проповедовать в вашей церкви, стоять на кафедре, как пастор Sunday стоит на кафедре? Вот поэтому этот пастор сказал, я пришел сюда и вижу пастора Sunday, то сидит, то встает прямо на полу, на кафедре, сидит на полу и проповедует. Или поклоняется, или лежит пластом, потому что не привыкли. А потому что мне все равно, мне Бога надо найти, мне не до вашей, мне больше не беспокоит. Его надо найти все. Мне Бога надо найти все. Я с одним из наших пасторей, который умеет играть на музыкальные инструменты, разговаривал с ним однажды. Я говорю, если бы я был, если бы я, слава Богу, что я не умел. Но это плохо, конечно, что я не умею. Но если бы я умею играть на фортепиано или на музыкальный инструмент, вы бы знали другого пастора Sunday. Это не такого пастора Sunday, который вы сейчас видите, вы бы знали. Почему? Потому что я бы воспользовался все, что он в меня вложил, чтобы разыскивать его и познать его. Допустим, я бы никогда не ходил здесь проповедуя. Я бы проповедовал только сидя за моим фортепиано. При неумолкающий звук хвалы моему Господу. Но то, что имеем, то мы имеем. Да? Но некоторые люди имеют эту возможность, но потому что не видел. А как я буду так? Никто же так не делает. Подумал, что я. Из-за этого ты не мог вырваться. Из-за этого ты имеешь тот же такой же результат, как у пастора Sunday, как у других пастора. Ты не можешь быть супер. Ты не можешь быть незаурядным. Ты не можешь быть сверх их. Ты не можешь иметь вещи, потому что если ты делаешь то, что ты уже видел где-то, ты не можешь никак произойти этого результата уже никогда. Ты сможешь произойти только когда ты начнешь делать что-то оригинальное, что ты еще не видел, ни у кого. Тогда Бог тебя благословляет этот новый путь и приводит тебя к такому концовку, где никто еще не пришел. Такому выводу, который никто еще не пришел. Такой результат тогда будешь иметь, как никто не имел.
Он не понимает, собрали. Это как Юрий Иванович. Он начал какую-то молитву здесь, которую мы назвали, как его он назвал, воинство или как он назвал? Молитвы брани, да. Он начал молиться за пастора и делал молитвы брани. Некоторые люди подумали, что это продлится 2 месяца и все. Но вместо 2 месяцев это расширяется. И Юрий Иванович сейчас имеет свою студию, начиная с этого. Студию свою, даже начал церковь студию. Ну, уже имеем. Но, короче, но все равно, то есть, знаете, сколько нас и сколько пути мы имеем. Такие вещи, Бог так его благословляет, это служение, что студию именно оборудовали за где-то $30 с лишним. Тысяч. Он поднял служителей разные, которые становятся пасторами тоже, которые, и он даже хотел полностью дом молитвенный делать, как молитвенная гора, полностью, 24 часа или что-то такое. Потому что он делал то, что он нигде не видел, ни победы не видел, ни здесь не видел, нигде не видел. Просто ему пришло, конечно, мне пришлось ему, короче, надо поправлять, поэтому мы есть там. Поэтому я и существую как старший пастор, просто чтобы корректировать где-то или что. Но все равно, молодец. Он все равно не смущался, что его поправляют или его что-то исправляют. Он делает то, что он понял, что Бог ему открыл. И он будет иметь результат, который... Он не имеет церковь, как бы, свою церковь. Он просто имеет свою молитвенную группу. И церковь ему не платит зарплату, не надо платить ему зарплату, почему у него есть. Потому что трудящимся достоин пропитания. Даже того, что ты думаешь, что не дала ничего. То не будет понимать меня или нет. Потому что некоторые для выживания, мы думаем, обязательно надо создать церковь. То не будет понимать меня или нет. Ты думаешь, что потому что ты хочешь служить Богу, надо что-то делать, поэтому надо свою церковь обязательно создать. Поэтому ни благословения, ни там нету. Прочтем это 34 стих еще раз, с этого чтобы вместе. Может быть, вы начнете сейчас доходить до вас, вы начнете въехать. Хорошо, давайте с 1 стиха вообще, я прочту. Вы посмотрите, может быть, вы начнете понять, к чему я веду сейчас. Потому что в процессе, когда речь идет о завоевании земли, у каждого есть своя земля. Скажите, у каждого есть своя земля. И если у каждого есть своя земля, значит, абсолютно разные пути. Каждый приходит к своему адресу. Ну, допустим, кто из вас понимает, что вы живете в другом доме, чем я? Каждый живет в своем доме, правда ли? А разве это у всех нас адрес по пути? Или то есть путь домой по пути? Мы же не по пути живем с вами. Я ради вас не вижу в городе. Мы дальше пути даже не сталкиваемся. Так и есть для всякого, кто призван Богом. Потому что у каждого есть своя земля. Также Бог понимает, что будут разные способы, разные подходы, разные помазания, разные благодати, которые Господь уже вложил в каждого. Но Он хочет, чтобы будучи разными, чтобы мы были едиными все равно. Но мы будем иметь все одни результаты. Написано, один дух, разные проявления. Один дух, но разные служения. Один дух, разные дары. Но одна церковь. Даже в нашей церкви это уже есть. Посмотрите, кто знает пастора София. Она проповедует не как пастор Сандей, кто-нибудь заметил или нет? Совершенно другая. И даже прически у нас разные. Потому что некоторые думают, что все должны быть как старший пастор, обязательно. Если получается у тебя, слава Богу, но не все должны быть. Кто знает пастора Галину Коробку? Если она еще у вас не была в церкви, надо обязательно ее затащить. Потому что это другой колорит. Это другой благодать. Она имеет благодать и помазание расслабить людей. А потом в этом расслабленном состоянии пекнув тебе все, что хочет.
Разные люди. О чем речь идет? То есть то же самое, как личность разные, так же и служение разные. Написано, один дух, но разные служения. А слово служение можно его подразумевать как разные удел, разные участок, разные земля. И если земля разная, то пути достижения и завоевания этой земли, и способы проявления и обрабатывания этой земли могут быть также разными. Не бойся делать то, что Бог тебе говорит, даже если пастор Сонди это не понимает. Но боязнь наша в чем заключается? Потому что множество наших все пасторей, мы привыкли к тому, что нам старший пастор обязательно скажет нельзя. Вот это нельзя, вот это нельзя, вот это нельзя, но это нельзя, это нельзя. Вот это проблема. Привычно, религиозно. Мы привыкли по накатанному. Alright? Как кукла марионетки мне говорят. Но если Бог уже благословил нас, допустим, в этой церкви, в нашей церкви, все знают, пастора знают, и теперь, слава Богу, уже до лидеров доходит, что ничего не запрещено, кроме греха. В этой церкви абсолютно ничего не запрещено. Молись как хочешь, танцуй как хочешь, прыгай как хочешь. Потому что только в атмосфере абсолютной свободы Бог и благодати и Дух Божий может действовать. Вы заметили, что при условии закона Бог заявляет нам в Новом Завете, что к свободе призвал нас Господь. Но к чему призвал нас Господь? Не слышу. Но я не могу это понять до сих пор. Почему не к Христу призвал нас Господь, но к свободе? Не к благодати призвал нас Господь, к свободе. Не к закону призвал нас Господь, к свободе. Не к порядку призвал нас Господь, к свободе. Не к почтению или как это, благоговению призвал нас Господь, к свободе. Что же есть в этом деле свобода? Alright? Что там есть? Потому что ибо там, где Дух. Кто-нибудь слышит меня? Я говорю, ибо там, где Дух. Потому что без этой штуки, которую мы называем свободой, нету Духа. Вот почему это объясняет причину, почему самые быстро развитые церковь в мире, это харизматические церкви. Самые быстро растущие церковь в мире, быстрее, чем все остальные церкви вместе взятые. Поэтому, когда один из атмосфер, то, что мы держим ценно в нашей церкви, это атмосфера свободы. Он даже не сказал, дисциплины призвал нас, но нет, свободы. Потому что, когда мы с вами попадем на небо, не будет ограничений. Ни в чем. Даже закон притяжения и движения, и то исчезает. До такой степени. До такой степени. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Аминь. Но из-за того, что... Почему ограничения? Потому что дух религии, дух традиционности, то, что мы привыкли, накатанный путь. Мы привыкли ходить по накатанному. А Бог говорит, путь, который... Если ты хочешь перейти твой Иордан. Что такое перейти Иордан? Это значит начинать обладать землей. Никто не может свой Иордан перейти. Никто не может начинать обладать его личную землю. Если обязательно... Конечно, Бог через нас, через других, помогает вам найти свою землю. Но чтобы ты лично мог перейти, начинать обладать, он будет показывать тебе твои оригинальные пути. Твои оригинальные способы. Что-то оригинальное. Какие-то сумасшедшие идеи. Но будь верный Богу этому сумасшедшему идее. Будь верный в том, что ты верный слову, которое ты получил. И когда ты это делаешь, все остальные начнут аплодировать тебе потом. Потому что они увидят результат. Потому что Бог подтвердит.
Единственное, что мы должны остерегаемся от того, чтобы люди не грешили, чтобы они имели страх Господень, и чтобы они любили Бога и служили, повиновались Его заповедям. Потому что заповедь – это наше благословение и дар от Бога для укрепления нашего. Вы понимаете меня, не? С первого стиха еще раз прочту до 4, чтобы вы теперь уже поняли, о чем мы будем говорить сегодня. Поэтому я проповедую сегодня на теме: научитесь ходить по неизвестным путям. Как я его назвал? Научитесь, приучите себя, можно даже сказать. Приучите себя к тому. Потому что многие из нас абсолютно не любим, даже, я бы сказал, ненавидим ходить по неизвестным путям. Мы теряемся. Нам лучше, чтобы СК Компартия нам сказал, куда идти, тогда мы пойдем дружно. Ты не понял, да? Тебе же больше 30 лет. Значит, ты это дело попробовал. Пробовал. Мы все прошли с этого дела. Мы все знаем эту систему. Но вот это не Божий путь. Нам надо научиться ходить по неизвестным путям. Кто-нибудь слышит меня, не? Не бойтесь этого. Давайте высвободимся, освободимся наконец-то. Вот, может быть, нельзя. Кто тебе сказал нельзя? Вообще такого понятия нет. Куда вы пропали-то? Это Гаврилюк? Что с вами случилось? Я вас везде ищу, не мог вас видеть. Нет, сейчас здесь, а вот полгода, год я вас не могу нигде ловить. Нет, что-то. Но я лично ищу. Поэтому вы должны попадаться под глаза, на глаза. Что я сказал там, где я остановился, прежде чем я заметил. Но это понятно, что по новым путям, но фраза, вы не помните фразу? Вот мы всегда боимся того, что нам скажут нельзя. Вот, и поймите, нет такого понятия нельзя. Если у вас церковь построена так, на нельзя, не надо драться со своим пастором или своим лидером, просто подарите ему эту кассету. Может быть, дойдет. А если не дойдет по-хорошему, все равно дойдет, когда он вас потеряет. Потому что рано или поздно религиозные люди, они теряют людей. Они все равно потеряют этих людей. Но, братья и сестры, это я не проповедую, вы заметили, я это не проповедую в церкви, я это не проповедую всем, я это проповедую пасторам, это пасторская конференция. Почему пасторам? Чтобы вы могли, свое дело в порядок. До того, как дойдет до ваших людей, чтобы вы могли сделать порядок в своем доме, короче, да? Извините, прямо сейчас, Господь. А почему вы так долго молчали-то? Вот нельзя ваши довело вас до этого. Надо было меня уже перебить давно. Как вы могли такое терпеть? Как вы могли такое терпеть, что вы это самое терпели? Это сюда идет. Надо, чтобы туда шло. Но не надо только, она же была услышана с самого начала. Это просто что-то надо сделать. А и вчера тоже не была слышно, да? А так? Хорошо, я понял. Взял. Надо было меня предупредить с утра, операторы мои дорогие.
А между прочим, пока он исправляет это дело, Бог сейчас мне открывает, что у кого-то опухоль в груди, щички такие. Пожалуйста, положите руку на эти щички, ну, как бы такие твердость. Именем Иисуса повелеваю, чтобы эти опухоли рассосались во имя Иисуса. Все. Решено. Это как это бразил Юра второй. Юрембу, он говорит, я даже ему сказал, мужчина, тебе Бог сделал. Он все равно не подумал, что это он. Он не может поверить, что это он. Потому что так просто нельзя. Обязательно надо потеть и бороться, и драться. Там, ты не понимаешь, с кем ты дерешься. Промучиться, хороший, прежде чем может быть получится сейчас. Но, короче, шутка в сторону. Да, на самом деле нам надо приучать себе. Особенно нам, советским гражданам бывшим, тяжелее двойне. Почему? Потому что нас переучили, переучили, самостоятельность. Приучили самостоятельность. Отучили, я тебе сказал. Отучили самостоятельность. И отучили нас просто. Они нас просто, лишили просто. Но дьявол меня достает. Но ничего. Все равно донесем эту мысль до нас. Пускай достает, как хочет. Не достанет, да? Но ничего. 3 глава Иисус Навин. И встал Иисус рано поутру, и двинулись они от Ситима, и пришли к Иордану, он и все сыны Израилевы, и почивали там еще, не переходя его. Через 3 дня пошли надзиратели по стану и дали народу повеление, говоря: когда увидите ковчег завета Господа Бога вашего, и священников, и левитов, несущие его, то и вы двиньтесь с места своего. Это самое интересное для меня и самое удивительное. Он тут говорит им двинуться. Как это двинуться, когда эти пути, которые они еще никогда не шли. Когда неизвестный путь. Куда тогда двинуться? Куда двинуться? Но слушайте потом. Двиньтесь с места своего и идите за ним, alright? Впрочем, расстояние между вами и им, как это идти за ним, когда расстояние такое, должно быть до 2000 локтей мерой. Не подходите к нему близко, чтобы знать вам, по которому пути идти, ибо вы не ходили сим путем ни вчера, ни этого дня. Теперь следующий вопрос. И я начинал раскрывать эту тему теперь. Что нам делать? Я сказал вам, тема проповеди: научитесь ходить по неизвестным путям. Но как ходить по неизвестным путям, когда неизвестный путь? Вот в чем вопрос. Вы понимаете сложность в чем? Почему люди ходят по накатанному пути? Потому что легче. Непонятно вам? Вот как этот брат пастор из Караганды сказал. Он говорит: люди приходят на консультацию, мы знаем местописание, а ты уже молился, постился, цитировал, провозглашал, все нормально будет. То есть, как бы, потому что он сам не знал, как человеку помочь. Ударился по машине, да, а по колесу ударился, да, наливал бензин, да, и машина не едет, но что не знал, что делать тогда. Вот такой подобной ситуации у нас здесь творится, получается. Потому что действительно сложновато. Это сложно.
Почему мы ходим по накатанным путям? Мы не ищем даже лица Бога больше. Зачем его искать? Я же знал, как тот делал. Я же знал, как я по телевизору видел. Мы просто, по накатанному, потому что действительно мы часто попадаемся в положение неизвестности. Мы часто попадаем, мы обнаруживаем себя в неизвестных местах, неизвестных путях. И потому что мы не знаем, как дальше идти, что мы делаем, мы просто идем старой дорогой и все. А старые пути, что я хочу, чтобы вы знали, должна быть нормой для вас. Привыкните к этому и научите, приучивайте себя ходить по старым путям. По новым путям. Новые пути должны быть привычные дело. Потому что если вы хотите обладать землей, вам надо научиться ходить новыми путями. Нету ни одного человека, который сможет делать что-то, обладать какую-то новую территорию или свою землю, а твоя земля – это новая территория. Ты не сможешь обладать никакую землю, если ты не пойдешь новыми путями. Потому что путь к тому, чтобы завладать свою землю, никто этим еще не шел. Это новая территория. И я бы сказал, одна из, наверное, причин, почему Бог меня, наверное, использует здесь. Потому что в свое время он мне не позволил быть в библейской школе. Он меня учил, в пустыне. Он меня оторвал от своей страны, как там делается церковь в Африке. Я никогда в своей жизни не был в одной церкви. И поэтому и Бог мне сказал, не ходи в библейскую школу. Потому что есть то, что я хочу делать. Когда я хочу делать что-то новое, я не хочу, чтобы кто-то его, мешал. Или чтобы кто-то, слово есть, которое я искал. Но не важно. То есть я хочу вести по другому пути. И я не хочу, чтобы кто-то завел заблуждение с этого пути. Но, конечно, есть некоторые из нас, которые повезло, что мы находимся под лидерами, которые свободны. И поэтому Бог нас приводит к людям. Он говорит, есть способы другие, как Бог воспитывает людей. Иногда через людей, но людей, которые имеют такое большое сердце, что они могут вам позволить экспериментировать, позволить ходить новыми путями, и вас не будут запрещать, и вас не будут сказать, нельзя ходить этим путем. Или находиться в такие церкви, где вам позволят состояться. Вы понимаете, о чем я говорю? Что делать, когда ты не знаешь, ты начинаешь завоевать свою землю, новую территорию идти, и ты попадаешь в такие моменты неизвестности. А моменты неизвестности будут кушать. По строительству этой церкви, твоей церкви или в любом служении, ты будешь постоянно попадать в такие ситуации неизвестности. Но когда ты просто не знаешь, что делать, и хочу вам сказать, что эти моменты неизвестности, это хорошо для тебя. Бог хочет, чтобы ты попадал в эти ситуации. А многие из нас, мы даже не хотим искать Бога, чтобы найти путь. Мы хотим сразу кому-то позвонить, или сразу куда-то идти, и слушать, как кто-то скажет нам, и мы сделаем так, как он скажет. Или просто смотрим, как кто-то делает, и мы делаем то же самое. Это неплохо, надо посчитать старшего, надо посоветоваться, но не надо опять его спросить только. Надо спросить, что он слышит от Бога. Но прежде всего, надо, чтобы ты слышал от Бога и получить только подтверждение. Вы поняли меня, да? То есть моменты неизвестности в осуществлении призвания куча будет, много будет по жизни. Будет много моментов неизвестности. Что делать в это время? Об этом я еще проповедовал. Что делать, когда ты попадаешь в состояние или моменты неизвестности? Во-первых, первый пункт. Ищите новые пути. Ищите новые пути. Потому что Бог говорит, все равно, если ты хочешь перейти через этот Иордан, в землю, которую ты хочешь идти, этот путь все равно, по этому пути ты еще не ходил. Это вот стих. Ты еще все равно не ходил.
И ты должен это знать, что надо искать новые пути. И ничего страшного в этом нет. Что Бог тебе даст новое откровение, что Бог тебя поведет новым путем. Ожидай это. Ищи это. Ищи этого. И в этом Бог обнаружит в тебе преимущество. Это имеет свое преимущество. В чем? Бог поднимет изнутри тебя дар инициативности. А инициативность для служителя – это одно из самых важных качеств. Чтобы ты мог придумывать разные выходы. Инициатив, чтобы ты мог сам, чтобы ты мог с Божьей помощью искать, молиться и размышлял. И новые идеи. Умение фабриковать новые идеи – это одно из самых важных качеств, которые ты можешь иметь. Потому что это о чем говорится? Это говорится о том, что ты действительно находишь новые пути. А твою землю ты можешь туда добраться только через новые пути. Поэтому не смущайся слишком много, когда ты попадаешь в неизвестность. Следующий, второй, что нужно делать, когда ты попадаешь в состояние неизвестности. 3 стих написано: «И дали народу повеление, говоря, когда увидите ковчег завета Господа Бога вашего, и священников и левитов, несущие его, то и вы двиньте с места своего и идите за ним». Напишите следующее. Видите, первое, за что они должны идти, это за что? За ковчегом. Молодец, кто-то сказал. За ковчег. 3 стих. Когда увидите что? 3 стих считайте, Когда вы увидите что? Конечно, ковчег завета Господа. Ковчег завета. Это прообраз присутствия. Это прообраз, ковчег, это присутствие Божие. Когда вы увидите, о чем это говорится? Когда мы находимся на пути неизвестном, или когда мы не знаем, что делать, надо искать присутствие. Присутствие Духа Святого. Надо искать присутствие. Надо пребывать в присутствии Бога. Вот это и есть время, когда нужно начинать уединяться. Это и есть время, когда нужно начинать поститься. Это и есть время, когда нужно читать новые книги, новые кассеты слышать. Когда нужно начинать проповеди слушать больше, или повторять то, что ты уже знал, или читать книги какие-то, или просто уединяться, или просто искать лица Бога. Ты должен пребывать, искать присутствие, короче. Каким бы образом присутствие Божье не приходил к тебе, у кого-то через прославление присутствие приходит, у кого-то через молитву, у кого-то через... Но ищи присутствие, короче, ищи Бога. Вы понимаете меня, да? Если вы обнаруживаете, что церковь не растет, и вы не знаете, что делать, но вы в смутении, все, не знаете, тупик какой-то, вы не знаете, куда идти, что делать. Это есть время как раз, когда нужно, может быть, не только вам, может быть, все церкви объявить общий пост, и начинать все церкви, всем народом Божьим искать просто присутствие. И что-то откроется, идеи новые начнут приходить. Это второй. Третий, что нужно делать. Оказывается, что присутствие Бога это хорошо, но если после этого ты еще не находишь путь, или ответ, еще неизвестности продолжаются, Бог говорит, не только за ковчег надо заметить, надо и написано ковчег Господа Бога вашего и что? Священников и левитов, несущие его. Есть люди, которые несут присутствие. Кроме присутствия Бога самого, кроме Духа Божьего самого, есть еще люди в твоей жизни. Или должны быть люди в твоей жизни, которые есть носящие присутствие Бога. Которые несут его, пастыря твои, или твой коллектив, или твой духовный совет, или твои лидеры, или, короче, священники и левиты, несущие присутствие, или твой пастор. У каждого из нас должен быть свой пастор. У каждого из нас должен быть свой ментор, или духовный покрыватель, наставник, пастор, старший, который несет это присутствие.
Тогда тебе хорошо будет, безопасно. Тогда написано, сначала ищи сам присутствие сам, а потом иди, найди священников и левитов, несущие присутствие. Это потрясающая вещь. Общайся с ними, обменивайся с ними мнениями, взглядами. И в этих обсуждениях истины родятся. Это то, что я постоянно практикую у себя на духовном совете. Я на духовном совете у себя я не представляю себе, не делаю из себя гигантов, которые приходят со всеми ответами. Специально делают наоборот, отступление в чем-то. Или наоборот, смягчаю себе, чтобы я мог слышать, что люди говорят, что Бог говорит через людей. И я никогда не ожидаю ответы, традиционные. Я хочу, чтобы все говорили, что они думают. Я хочу довериться Богу, что они слушают Бога. Я хочу довериться Господу, что они скажут, что Дух Святой говорит внутри них. И через это все, что они будут говорить, я увижу истину. Я увижу новый путь, по которому нам идти. Это непонятно нам. Поэтому поощряет атмосферу свободное рассуждение, обсуждение с вашими людьми, с вашими коллегами. Людьми, особенно, которые имеют Бога, которые боятся Бога. Четвертый стих. Впрочем, извините, у кого-то тоже кто-то страдает, уже третий раз Бог мне говорит, я никак не дохожу. Кто-то страдает тоже, у кого-то камни, где-то у вас камни, либо пушка, или где-то, мы слышали, как Бог исцелил кого-то от камней. Положите руку на себя, именем Иисуса, мы разрушаем всякие камни или песок, которые мучают любого человека, присутствующего здесь. Мы повелеваем рассосаться этим камням и пескам именем Иисуса Христа. Будьте исцелены прямо сейчас. Аминь. Третий, или четвертый уже. Четвертый, да? Четвертый стих написано, расстояние между вами и им должно быть до 2000 локтей мерой. Не подходите, к нему близко. То есть, к этим ковчегам и левитам и так далее. Чтобы знать вам путь, по которому идти. О чем здесь речь идет, друзья? Речь идет о том, что не побеги впереди паровоза. Не побежай, как мы говорим. Не беги впереди паровоза. Не беги впереди паровоза. Не опереди людей, вещи, которые зачем ты должен идти. Ты должен следовать за присутствием. Ты должен идти за помазанниками. Ты должен субординация соблюдай. И первая субординация – это Дух Божий, это Дух Святой, это присутствие Бога. Ищи лицо Бога. Не просто сам говори, я так говорю. Не принимай решение, не искав лицо Бога. Не принимай решение просто сам по себе. Сначала постави Бога на первом месте. Его лицо, Его присутствие. Ищи ковчег. Сначала ковчег, а потом священники и левиты. А впереди этих людей не беги. Не беги впереди паровоза. Это много шкоду ты сможешь себе срабить и заработать. Поэтому Бог дает расстояние. Субординации сохрани. Уважай людей, которые в твоей жизни. Не думай, что они все только глупые, и все ничего не понимают. Советуйся. Приведи твои мнения к ним. И даже если Бог тебе сказал, согласись с ними. Если они не понимают, и если они мудрые лидеры, они тебе скажут, но все равно иди используй, иди пробуй, иди сделай. Он может сказать, допустим, как я говорю, я это не вижу, я это не понимаю, но я тебя никогда не остановлю это делать. Если ты веришь, что Бог это тебе сказал, иди сделай. Now, я знаю, что то, что я сейчас сказал, это мое мнение,
ano очень сильно расходится с мнением даже некоторыми нашими пасторами на духовном совете. Они некоторые считают, что нужно конкретно человеку сказать, если я считаю, что не должен так делать, я должен так и сказать, нельзя. А я вижу Бога, что Он не такой. Бог никогда не запрещает человека. Даже Он Бог. Я говорю, Боже мой, если бы я был Богом, я бы все уже запрещал. А Он Бог, Он вообще никому не запрещает. Он просто говорит, как Он думает, и все. И я тоже стараюсь быть как Он. Легче, конечно, все перегрубить и поставить шламбан, или как мы говорим. Шлагбаун и говорит, что все, нельзя, и ничего не сделать. Но лучше все равно поступить как Бог. Если ты мудрый лидер, ты будешь уважать волю даже твоих подопечных. Ты будешь уважать свободную волю каждого человека, даже если он твой ребенок. Поэтому даже если ты приходишь с лидером, поэтому ты как подчиненный или как это самое, ты все равно соглашаешься, советуешься с людьми. Ты для себя, для твоей защиты же советуешься. Не беги перед ковчегом или мужьями Божьими. Принеси то, что у тебя есть. Бог тебя открыл, пусть тебя благословит. Но если тебе скажут, что мы не видим это, проверь еще раз, откуда ты это принял. Если ты обнаружишь, что ты это принял от Бога, тогда иди делай смело. И пускай результат докажет тебе и ему, что Бог тебе сказал. И если он тоже мудрый лидер, он возьмет свое слово обратно. Он скажет, прошу прощения, или извини, или действительно я это не видел, но теперь я вижу. Аминь. А если ты наоборот сказал, что Бог сказал, пошел сделал, и ничего не получилось, не будь дураком. Приди обратно и покайся. Потому что гордость иногда мешает тоже. Мы не можем прийти. Следующее. 5 стих. 5 пункт, да? И сказал Иисус народу, осветитесь, ибо завтра сотворит Господь среди вас чудеса. Если ты находишься в месте неизвестности, ты не знаешь, что делать. И это постоянно у вас будет это. Если вы хотите завоевать свою землю. Это бизнес, вы хотите завоевать. Это какие-то еще. У вас будут эти неизвестности. Что делать? Когда ты молишься, нет ответа. Ты чувствуешь, что ну, все равно нет. Я не знаю, что делать все равно. Каждый раз, когда вы ищете новые пути, когда вы находитесь в моменте неизвестности, очень важно, что одно из первых вещей, которые нужно начинать вам делать, это исследовать себя и осветить себя. Но быть уверен, даже прежде чем пойти в присутствие Божие, даже прежде чем пойти к мужу Божьему, надо сразу начинать с этого. Если какой-то, потому что написано, если у меня грех в моем сердце, он не услышит меня. Если у меня беззаконие в сердце моем, Бог не услышит меня. То это единственное, что может. Исайя 59 глава 1 стих написано, что рука Господня не узакратила, чтобы спасать, и его ухо не отожелило, чтобы слышать. То есть мы должны выяснить для себя сразу, нахожусь ли я в каком-то бунте или непослушании, или есть ли какой-то грех в моей личной жизни. Или есть ли какие-то вещи, которые я еще не раскаялся, которые я еще не освободился. Осветитесь! И если вы осветитесь, у вас будет чудо. Ибо завтра будет у вас чудеса. Надо осветиться. И особенно грехи, которые я обнаружил, что очень сильно Богу не нравятся, которые тормозят большинство служителей Божьих. Это я раньше думал, что грехи, которые самые серьезные для Бога, это внешние грехи.
blood, курение, пьянство или какие-то драку, какие-то вот проявленные грехи. Но по мере того, как я хожу с Богом, по тем больше я обнаруживаю, что нет. Почему-то у Бога по-другому. То, что Бога больше доводит, то, что нервует и выводит Бога из себя, это другие грехи. Это грехи внутренние. Потому что даже блуд, он говорит, кто блудит, то грешит против чего? Своей плоти, самого себя. Он говорит, не то, что человек принимает или кушает, оскверняет его. Но что оскверняет человека? Состояние сердца, что выходит, что там живет постоянно. Обида, непрощение, осуждение, непринятие. Вот, берегитесь от этого. Допустим, если вы слышали свидетельства всех людей, которые воскресли из мертвых, они никогда не свидетельствовали, что какой-то пастор попал в ад из-за того, что он блудил, или из-за того, что он курил, или пил. Но вы зато услышите, что они видели в аду пасторы из-за чего? Прежде всего, непрощение, обида, непрощение, это то же самое, то есть не отпускали кого-то, то есть украли что-то от Бога, не покаялись, не исповедовали. Вот такие вещи, то, что живет в сердце. Потому что Бог где смотрит? На внешнее или на сердце? Сердце. И поэтому он говорит, что то, что оскверняет человека, оказывается, не то, что он делает физически, хотя это тоже оскверняет. Но то, что он оскверняет, и Бог достает, потому что Бог живет в нашей плоти. Бог живет в нашем сердце. Бог живет в наш дух. То, что ты принимаешь в свой дух. Тело даже его меньше беспокоит. Это ты сам себе уничтожаешь свое тело. Но то, что ты принимаешь в дух, это его очень сильно огорчает. Хотя, то, что я сейчас говорю, это не есть лицензия для голландцев, чтобы вы пили вино. Все равно это грех. Все равно не надо пить. Вы бросите все бутылки из вашего дома, чтобы полностью представить себе чистую сосуду для Божьего употребления. Кто-то сказал, пастор достал наших гостей. Ну что поделаешь? Поэтому они и приехали. Я забыл, что это девушка. А ничего. Все равно правда, все равно полезно. Короче, 6-й пункт. Шестой пункт, 7 стих. Тогда Господь сказал Иисусу, в сей день я начну прославлять тебя перед ушами всех сынов Израиля, дабы они узнали, что как я был с Моисеем, так буду и с тобою. Следующий пункт. Нужна вера, чтобы ходить вниз весном. Нужна вера, чтобы ходить неизвестным. Бог специально дает слово это Иисусу Навину. Хотя он уже раньше ему в первой главе говорил, что как я был с Моисеем, я буду с тобой, куда ты не пойдешь, куда ты не ступишь, нога твоя, я благословлю и так далее. Но он тут, когда они стали в такие состояния, где они не знали, куда идти, Бог даст слово. Иногда ответы на наши молитвы и ответы на наши проблемы не приходят прямой. Иногда просто Бог даст нам какое-то слово утешение, слово ободрения, и это его ответ.
Почему он дает такие слова? Он говорит, я буду с тобой. О чем это говорит? Он не говорит, вот, я тебя поведу, я тебя возьму за руку. Он просто говорит, я буду с тобой. Бог хотел вселить в его раба веру. Потому что без веры никто не может делать шаг вперед. Без веры никто не может завладеть землей. Бог хотел, чтобы он настолько был уверен, что Бог с ним. Чтобы он не боялся перед ничем. Чтобы он не остановился ни перед чем. Чтобы он не смутался. Чтобы он всегда был смелым сделать новые шаги. Потому что без веры никто не может завладеть новой территории. Вера. И Бог будет вам давать слово. И вы будете всегда обнаружить слово. Качайте свою веру. И вера нужна. И пусть вера, пускай отсутствие вера или страх не остановит вас пробовать новые пути. И шагать вперед по вере. И обладать ту землю, которую Бог обещал вам. Следующий пункт. Восьмой и 9 стихи. 8 и 9 стихи. А ты дай повеление. Скажите все повеление. Скажите все повеление. Дай повеление священникам. Видите, хотя священники носили ковчег, но это еще не значит все, что они будут делать. Или куда бы они не пошли, это будет правильно. Нужно специальное и конкретное слово откровения. Если вы хотите завладать землей, если вы желаете, состояться в жизни, постоянно ждите Бога. Или ждите от Бога конкретные инструкции. Слово откровения. Конкретные инструкции. Слово откровения. Конкретное слово повеления. Конкретные инструкции. А ты дай повеление священникам, несущим ковчег завета, и скажи, так только войдите, или войдете в воду Иордана, остановитесь в Иордане. Как только вы войдете в воду Иордана, остановитесь в Иордане. Это конкретно уже инструкции. Они искали пути. Если бы, по своему разуму идти, они бы искали суши, по которому пройти. А Бог говорит, войдите! Это же самоубийство. Но Бог говорит, как только вы войдете, остановитесь. Тогда это уже не будет самоубийство. То есть конкретные стратегии, конкретные, стратегические слова. Это так важно. И я бы сказал, что все, что мы имеем в этой церкви сегодня, благодаря таким неординарные, неожиданные, но вот конкретные, специфические инструкции от Бога. И когда мы исполняем эти инструкции, мы видим, как Бог нас поднимает. Даже то, что мы сегодня с вами собрались сейчас здесь, это из-за слова конкретное. Бог мне говорит, я хочу, чтобы ты служил этому народу. Пасторам и лидерам церкви. Организуй за свой счет конференции. Созови их все. Несколько раз в году. Обучай их. Это будет, тебе надо уединиться, тебе надо готовиться, тебе надо искать знания, тебе надо... Но обучай. Сей это как страны. Если ты послужишь этому народу сейчас, потом этот народ принадлежит тебе. Дам тебе. Поэтому я делаю эти конференции. Кто-то думает, что это просто потому что кто-то делает конференции в Америке, или в Москве, или в Швеции, или где-то. Нет. Конкретная инструкция. И я знаю, что это мне дает. Конкретная. Допустим, почему мы начали делать видеослужения и конференции, и записи, аудио проповеди, видео проповеди, и книги начали писать. Я не писал ни одну книгу. Только одну такую брошюрочку я пытался писать до того, это как, победа над местными чувствами. Да? И вот только это, но это уже все равно после инструкции. Я начал писать кассеты нашей книги только после того, как Бог сказал. Я увидел свое лицо на территории всего карты Бывшего Союза. И Бог, я слышу голос неба. Мое лицо такое большое на всю территорию Бывшего Союза. И голос
toka glava tunisia fotografot. Isigolos na pone etu territory tuaimi materialame. Knigi ayomeanebelek. Audio, video, na pone. Sio, prosta solution concrete na sina svesha. Eta sio na pela. Ikapaita na sivuna shteden boshe miliona na sheknik ik audio gulait. Ujeras prodane. Eta boshe shem knigi benehina keneta egina keneta kopla audipse is that as vagavara. Same pokupai me produce na ruskom jezeke eta vashi knigi I vashi kasete ikale. Same pokupai me na ruskom jezeke. Hatia zerku zapresha ni prada yuso iserkuya eta jeni maya problemi. Puskaj zapresha no bog je spojo slova vez pa podel. Kakim ta ubrozo manigulia so ravno takode de zerku. Ele doshle no vadia ve. Znaczy eta какой пункт? Abe какой пункт? Седьмой. Теперь восьмой пункт. Четырнадцатый по 17 стихи. Итак, когда народ двинулся от своих шатров, чтобы переходить Иордан, и священники понесли ковчег завета перед народом, то лишь только несущие ковчег вошли в Иордан, и ноги священников, несущие ковчег, погрузились в воду Иордана. Иордан же выступает из всех берегов своих во все дни жатвы пшеницы. Вода, текущая сверху, остановилась и стала стеною на весьма большое расстояние. Видите, благодаря тому, что они остановились, они послушали инструкции. Если бы они шли раньше, они бы потопились, они бы утопились. Но потому что они послушали инструкцию, остановились только что они вошли, тогда их остановка сделала эту рекою стеной. С двух сторон. Важно тебе быть щепетильным даже послушание Богу. Особенно в выполнении специфических инструкций. И народ, в 16 вода, текущая сверху, остановилась и стала стеною на весьма большое расстояние до города Адама, который подле Сатана, а текущая в море равнины. Море солоное ушла и иссекла. И народ переходил против Иерихона, священники же, несшие ковчег завета Господня, стояли на суше среди Иордана твердой ногой. Все сыны Израилевы переходили по суше, доколе весь народ не перешел через Иордан. Последний пункт, который я вам даю, это 9, да, или 8? 8 пункт. Это последний пункт. Тут мы увидели огромное чудо. Народ перешел. Бог нас это учит сегодня, чтобы мы ожидали чудо. Нет завладения земли без чудес. Это только с помощью Божьего вмешательства, Божьих чудес мы можем завладеть нашей землей. То, что здесь произошло, что река, то есть Иордан, стала страною, это буквально даже в сказке невообразимые масштабы чудеса. Вот, чтобы нам завладеть свою землю, необходимо невообразимые наши масштабы такие чудес, которые нашими головами не влезут. Без чудес ты не завоюешь Киев, или Украину, или Москву, или Россию. Без чудес Божьих, явное сверхъестественное вмешательство, никто из нас ничего, ни свою землю не возьмет, политику не возьмет, бизнес не возьмет. Нам надо ожидать чудеса. Нам надо рассчитываться на чудеса. Нам надо верить, что Бог наш есть Бог чудеса. И знать, что Бог
Если ты это чудо сделал для Израиля, ты сделал чудо, чтобы они наследовали свои земли, я жду потрясающие чудеса у тебя. Позитивно, я жду. Он хочет, чтобы мы верили в чудеса, поэтому он запечатал эти чудеса в Библии. Чтобы мы поверили и потребовали их верой от него. И мы будем видеть чудо Божие. Ни одно, ни другое. То, что вы видите здесь, в этой церкви, что такое пастор Сандрей? Обыкновенный очередной негр. Но почему он смог все это делать? Бог, он что-то знает. Бог явил себе ему чудеса и знамения. И то, что мы сейчас видим с Украиной теперь, с Украиной Бог сейчас творит, что он делает камни отверженные главой угла в Европе, и все теперь стоят в очереди, чтобы получить визу в Украину, это тоже чудо. И без чудес, то, о чем ты мечтаешь, не может быть. Без чудес ты не можешь потрясти мир, как ты мечтаешь. Без чудес невозможно о всем, что Бог нам говорит делать.